Ё-моё, это мы, короче, разожгли костер тут. И там Дима Алексеев, а это костер. Тут все, короче. Заброшка нахуй горит. А, ебать. Не, я вам не дам. Я хочу просто показать, что там. О, Вот смотрите, вот сюда, посмотрите. Тут из окон валит. Вот, просто все. Даже второй этаж вон там Третий. видно. Третий. Смотрите. И вот. Из это, окон кстати, канал обзорщик на обзор. Да, это я, обзорщик на обзор. А это Дейзи. Дейзи. Демон кот. Демон кот. Ну, кот Кита, точнее. Кот Пока Кит. что. Кот Кит? Дайте, Да, пока давайте, кот кот Кит. Вадим. Пока что кот Кит. Если на ютубчик будет было. Не. Это, короче, полный пиздец. Просто все в дыме, это пиздец. Мы боимся, что тут приедет какой-нибудь там ОМОН, блядь, ебать. Или пожарка приедет, что типа увидит, что тут горит. Там черный дым просто ебашит. Да, давайте сваливать. лучше. Давай камеру, я покажу ход вступления, пошли. Давай покажем свет в конце туннеля покажем. А где он? А, пошли. Смотрите, сейчас мы покажем вам цвет в конце туннеля. Сейчас, подождите. Опа! Свет в конце туннеля. Это заброшенная котельная. Ну, ее хотят снести. А тут... Сейчас, подожди. А там мы... Мы, короче, полезли на эту хуету, хотим залезть. И посмотреть, что там будет. Главное, телефон не уронить. Там лампу. Капец. Просто охуеть, какая большая башня. Так, все, слазим, короче. Это девятиэтажка где-то. Не, 10 тут этажей точно нет. Чем докажешь? А, блядь, в камеру не сфокусировалась. Это, короче, главное здание, вон там трубка, там, короче, дымится. Ну, там это котельная. Это старая котельная. Сейчас дым прям в лицо. Там дым в лицо Диме, короче, вот, видите, вот, идет. И он из того окна. Давайте посмотрим, что там с креслом стало. Там оно горит без пламени. Это когда Витя пукнул из-за бомбежа. Ну ладно. Вон там горит, короче, Витя кресло. тоже любит бомбить, да? Дим. Дим. Витя любит бомбить. Ну и вот. Да, вот камера бы GoPro. Она вот свое дело и снимает. Короче, слушайте, это второй день уже они тут находятся. А первый раз они супчик какой-то скидывали. Второй раз огонь. А мы тут сняли тоже. Ну да, там тоже видео есть. И сейчас, блядь, дымок, заебать. Если... Сейчас покоптить что-нибудь или пожарить. Все, пойдемте выйдем через ту сторону. Давай. Если да, с дымом не убьет. Да похуй, блядь. На, там